Доброго дня. Відіско продовжує своє онлайн мовлення, і сьогодні ми говоримо про хокей. Вадим Плечинда, гість студії. Вітаю, Здравствуйте. вас. Здравствуйте. речник хокейного клубу «Дженералс», Ну і коментатор хокею Так само. Вадиме, давай, мабуть, розпочнемо із чемпіонату України. Він нещодавно завершився. Розпочалася серія плей-офф, яка обіцяє, мабуть, невелику інтригу. Ну, тим не менше, по порядку. Ну, я, наверное, хотел бы сейчас э, распечатать, в Украине смаженные новости. Вот э, буквально э, несколько минут назад у меня состоялся разговор с владельцем одни, одного канала э, телевизионного, то есть одного из каналов телевизионных. Наверное, наверное, несложно будет нашим болельщикам спортивным догадаться, что это за канал, потому что у нас практически один канал спортивный остался после того, как приказал долго жить экспорт остался только сайт. Ну, я тоже интригу эту раскрывать не буду. А, оставлю такое маленькое пространство для того, чтобы додумать. И по, по тому, какой разговор состоялся, я понял, что теоретически существует возможность показа матчей сборной Украины на чемпионате мира в Кракове, в Польше. Вот с 19 по 25 апреля. Почему вообще об этом речь идет? Потому что вот до сегодняшнего дня по состоянию на 15 часов, да, и так складывались дела, что украинцы, украинские болельщики какие, не могли посмотреть ни в каком виде матчи своей команды в Кракове. Потому что э, это матчи сборной Украины уже по, по традиции последних годов показывал экспорт брал на себя полностью и траты, и расходы по организации трансляции. Но в этом году, вы знаете, экспорт э, прекратил свое вещание. И ситуация подвисла в воздухе, потому что э, не были заказаны средства для, э, из бюджета для показа сборной Украины по хоккею на каких-либо на каких государственных каналах, в том числе на канале э, Первом национальном. То есть не планировался. Все надеялись на экспорт, экспорта теперь нет, а больше, в общем-то, средств показывать на других Других каналах просто нигде не предусмотрено но э, раньше вот э, в более низких дивизионах э, скажем это вот наша команда сейчас в дивизионе первом группе и э, группе а выступает а в более низких дивизионах э, пока международная федерация хоккея практиковала вот, э, такую практиковала показ одной камерой матчей. То есть одной камерой водили по площадке. То есть какой-никакой, пусть не очень качественная картинка, но все-таки существовала. Но в этом дивизионе, где играет сборная Украины, а из этого дивизиона команды поднимаются уже при э, ну, победном сечении обстоятельств для себя, то есть при э, занятом первом месте в более высокий дивизион, высший дивизион мирового хоккея, там права покупаются и продаются. То есть просто так их показывать по интернету нельзя. То есть сложилась ситуация, когда... Мы не можем показать, то есть Украина не в состоянии показать чемпионат мира с участием своей сборной по телевидению и по интернету ее нельзя показать, потому что нужно покупать права. Вот была такая патовая ситуация на сегодняшний день, но вот блеснул лучик надежды. И я все-таки искренне надеюсь, так как мы надеялись еще в декабре, что стартует чемпионат Украины по хоккею, и он стартовал, также надеюсь, что решится это в положительную сторону. Эта ситуация. Насколько я знаю, там ну, приблизительно в десятках тысяч долларов измеряется цена вопроса так что я думаю достаточно подъемные достаточно подъемные цифры Будем надеяться, что все сложится хорошо да, Мы раз... увидим матчи нашей команды Как все нормальные люди во всем мире Не так, чтобы смотреть на рай Уно Или где-нибудь на польском канале Выхватывать по каким-то там ссылкам А как полноценные болельщики в полноценной стране хоккейны, увидим матчи своей сборной Ну тогда меняем план По да, а, Давай давайте по сберни, да. Потому что у нас есть сборы, они начались вчера Да, собственно мы можем поговорить и по чемпионату Ну а после того да. по чемпионату да. можно да. Ну вот сборы, сборы начались, но конечно проблемы Проблемы у нас э, достаточно но составом главная проблемная линия это вратарская вот буквально сейчас еще выступает плей-офф в кременчуге финал на второй матч финала будет играть главная надежда украинская вратарская это захарченко и в общем то я так насколько понимаю на данный момент ну скажем так полноценного бэкапа у него нет то есть замены полноценной сборной главная, главная надежда на этого вратаря потому что гайдученко то есть это достаточно квалифицированный украинский голкипер который играет в россии The <laughs> cat скорее всего, он в сборной не появится. Вы знаете, сейчас отношения россиян, они вообще вот эти легионерские квоты урезают и ставят условия, чтобы выступали в командах и высшей хоккейной лиги, и континентальной хоккейной лиги, и лишь игроки, и имеющие право играть за сборную России. То есть, в таком случае, если, допустим, тот же Гайдученко будет заигран за сборную Украины сейчас, то он будет считаться легионером, и то есть, у него будут проблемы в России. Проблем, конечно, для себя не никто не хочет. Это личный выбор каждого игрока, тут, наверное, осуждать никого нельзя, но при этом вот надеяться на Гайдученко, на того же Белухина, Евгения, замечательный нападающий, который был натурализован, он был россиянином, стал, заиграл за сбор, был заигран за сборную Украины, но сейчас, опять же, большого энтузиазма, насколько я понимаю, насколько я знаю, у него к участию в чемпионате мира в форме сборной Украины нет, и в конце концов еще одна очень серьезная потеря это Александр Матерухин, ведущий, безусловно, форвард сборной Украины, Который играет за Минское Динамо, но ну, который сослался на травму Такое случается То есть, э, другое дело, что вот по информации э, сайта Экспорт Он сослался на травму, а в списке травмированных Минского Динамо его нет ну, опять же, ситуация, которую я не, не решусь комментировать, думаю, что в этом особого смысла нет, если по любой причине из-за травмы, из-за нежелания, хоккеист не может играть в сборной Украины, и по этой, и по другой причине тянуть его за уши туда нет смысла. Там должны играть только те хоккеисты, которые горят глаза, которые чувствуют, что они хотят биться за эту страну, и тогда только может э, прийти какой-то результат. Отбывать номер, допустим, при э, небольшом желании играть э, в свитере э, с трезубцем на... с зубом на груди, думаю, не стоит І нет смысла в этом. У нас є один легіонер із -за океану, який прибув до табору збірної, так? Я маю на увазі Владислава Гаврика. Ну, що по Наскільки він перспективний? Як кажуть, в Україні це темна конячка. Темна конячка. Дуже Ніхто темна не знає, конячка. чого чекати від нього. Ну, в общем, хотілося сказати, теоретично, взагалі, существує можливість і приб... того, що прибуде в лагерь збірної Руслан Федотенко. Це можливість теж не потеряна. Вот основной контекст это моральный, психологический. Я там сейчас у нас традиционно сборной до последнего дня, а может и во время чемпионата держится в тайне премиальные. Но, допустим, Руслана Федотенко вряд ли заинтересует именно премиальные сборные. Он должен принять для себя принципиальное решение, хочет ли он играть за сборную вообще, хочет ли он ехать из-за океана в команду. Сейчас он играет в Айва Старс, это фарм-клуб Миннесота. Миннесота борется за, за попадание в и традиционно у нас перед чемпионатом мира относительно игроков, играющих за океаном, ставится вопрос, если команда попадает в он не приезжает, если она не попадает в плей-офф, тогда мы ведем о чем-то разговор. Ну вот так. Так что эта возможность тоже существует. И, конечно, и, как я уже говорил, будучи здесь, это огромное подспорье и в психологическом плане для сборной присутствие такого игрока опытного. И дважды выигравшего кубок Стэнли в команде, оно, конечно, очень вдохновляет. Посмотрим, будем надеяться на это. Окей, якщо не складеться із таким вольовим лідером для команди, що можна сказати про тренера, який має бути лідером команди, безумовно? О, тренер, він був лідером команди на перехідному турнірі, коли вона прибивалася в вищий дивізіон у 98-му році. Він грав на чемпіонаті світу 1999-му за збору України в Норвегії. Він прекрасно знає наш хокей знутри. Він достатньо давно, по-моєму, вже вот постійно знаходиться з 2006-го року в Україні. Він слідить за всіма іграками. Він руководить і збірною, він... присутствует на всех матчах, он держит руку на пульсе. И, насколько я знаю, очень высоко его работу коллеги оценивают в сборной Украины. Так что, может быть, разный, конечно, подбор игроков. У нас не только, кстати, в вратарской линии, но и в линии, в линии обороны есть проблемы. Но вот как раз относительно тренинской бригады, это Александр Годынюк, Андрей Слюбко и Игорь Чиберев, тут есть на кого надеяться. Есть, ну, в общем, теоретическая возможность, что даже в, не то, что будет а определенный стратегический, тактический план да, на чемпионат. Но ну, и в каждом отдельном матче эти люди смогут передернуть команду таким образом. Такие, такие слова сказать в раздевалке, что это может изменить характер ход поединка. Есть запитание <coughs> у нас в чате на ютубе. Ставьте, пожалуйста, <coughs> да, по нашей странице. Плюс на твиттер. Также можете надсилать. Запитание касается сборной. Что <coughs> будет с ней, если в очередной раз не пойдет на подвышение у классе? Вы знаете, уже неоднократно ставился вопрос, а вообще подвышение в классе нам нужно? То есть вопрос, мы все подвысчилось и подвыщилось, сберегали пропыску в высшем дивизионе. Что из этого вышло на сегодняшний день? У нас огромные проблемы в сборной, у нас огромные проблемы в украинском хоккее. Когда надо было э, готовить смену, когда нужно было доверять молодым игрокам, мы этого не делали. Когда нужно было организовывать свой чемпионат крепкий, постоянный, на постоянной основе, а не так, что там то финал сыграет, то в Сокол, то в финале начинал, то в полуфинале, то играл весь чемпионат. То есть всегда был наш чемпионат на плане. Теперь наконец-то пришли к мысли, что нужно. Свой чемпионат. Вот когда мы будем понимать, что у нас э, вертикаль выстроена таким, э, из, клубных, э, из клубов через юношеский, молодежный и э, до сборной Украины, когда у нас будет э, даже, там, скажем, достаточно стабильное финансирование, когда мы сможем видеть нашу команду по телевизору и э, заинтересовать, популяризировать хоккей, тогда надо ставить вопрос о предыдущей классе. Мы шли от обратно. Давайте предыдущемуся в классе, и тогда может быть, нам и заинтересуются. Не заинтересовались. Нет, инвесторов нет. Надо по-другому, надо популяризировать хоккей в стране, надо использовать популярность его среди людей. Вот ночная хоккейная лига, у нас говорят там даже, что популярнее, чем чемпионат Украины. Пусть будет так, я не против. Давайте тогда не за счет ночной лиги, пусть она развивается своим образом, а э, чемпионат Украины развивается тоже не, не во вред ночной хоккейной лиги, и тогда все будут э, в плюсе. а И, э, может быть, я думаю, что логично будет при сохранении этого потенциала, а потенциал, собственно, кроется, сейчас мы плавно перейдем к чемпионату Украины, именно вот эта хоккейной команда Кременчук. Там костяк молодежной сборной. Если эти ребята вырастут хоккеистов, что они уже показывают, что у них есть эта возможность, что потенциально они готовы подхватить знамя у тех мастеров, которые сейчас заканчивают уже в хоккее. И через 3-4 года, думаю, вполне реально можно, можно будет ставить вопрос о, про предвышленные в классе. Сейчас, глядя на состав участников сборника Казахстана, Италии, то там будет очень трудно. Казахстан и Италия это команды, как говорят, лифтеры, которые постоянно движутся то и выше дивизион, то в обратном направлении. И если может быть случиться чудо, а это именно так можно, то Украина обойдет эти команды и снова заиграет в высшем дивизионе. Но но это даже сейчас вопреки, чем благодаря. То есть это будет нелогично, потому что с тем положением вещей, у нас, сегодня, у нас в начале сезона стоял вопрос о существовании хоккея в стране. А теперь мы ставим вопрос весной про предвыше классе и игру в высшем дивизионе. Это бред на самом деле, так дела не делаются. Є ще запитання актуальне до цієї теми. Чому міністерство спорту відмовило Федерації хокею України в підтримці проведення другого раунду кваліфікації на Олімпіаду 2018 року? Чи було потрібно багато грошей, чи в чомусь іншому? Навірно, навірно, якщо щось ложилась міністерство спорту. наскільки знаю, зараз відкараскується від всіх зайвих витрат. В том числе, зачем на себе тянуть, организовывать чемпионат, вернее, Олимпийский отбор. Хотя команде бы это было на пользу. Но очень бы хотелось, очень бы хотелось. Но ведь, знаете, как объективно оценивая вот эти олимпийские наши надежды, то есть одно дело пройти правдами и неправдами олимпийский отбор. А что же на Олимпиаде? У нас проблемы в команде, в вратарской линии, в защите, э, в нападении. Вот мы вообще-то объективно на чемпионате мира в Краке будет ставить вопрос о выживании. То, что на педвышке в классе, если уже да, раскрываться карты, я думаю, что болельщики хоккея это прекрасно, прекрасно понимают, как и специалисты. Но будет ставиться вопрос о том, чтобы остаться в, этом, в группе А первого дивизиона. И что сейчас получается? Э, потратить деньги на проведение олимпийского отбора при том, что команда ну, будет там вполне возможно и аутсайдером. Не знаю. Это нужно надеяться, Понимаете, чтобы э, тратить деньги с точки зрения менеджера. Ну, нужна программа, нужен план развития, нужен такой чтобы мы на этот момент имели не только надежды на, на Олимпиаду, но и команду имели. Под, под команду, соответственно, то есть должна э, вот логика какая-то быть в процессе. Логики нет. Вот давайте пройдем в олимпийский отбор, Давайте потратим на него деньги. Хотя я не против, чтобы на олимпийский отбор хоккеисты тратили деньги. Но команда не будет соответствовать этому уровню. И тем более она не будет соответствовать уровню э, олимпийского хоккейного турнира. Это объективно. Там, извините, если вот если Нас відсюди винуті положить туди, там счета буде 15-20 в пользу соперника. І це, думаю, не зовсім правильно буде. Ну, якраз ми переходимо до фундаментального чемпіонату країни. В цьому році було 4 команд. Є запитання, мабуть, до нього ми повернемося після певних підсумків цього сезону. Розкажіть, як воно пройшло, і про старт фінальної серії. Ну, плей-офф э, проходит э, очень неплохо, э, вообще-то, ну, как и весь чемпионат, э, вот, э, единственная загвоздка, единственный нюанс, это уровень хоккея, да, а с точки зрения организации, даже и зрелищности порой, да, оно вполне удобоваримое мероприятие, и вот, единственная неожиданность, конечно, это достаточно э, уверенная победа АТЭКа над Дженералс, потому что, походу, вроде как в начале чемпионата Дженералс э, э, пристали командой, ну, уже подготовленной, набравшей ход, а так наоборот, как бы, непонятно было, там некоторые игроки то приходили на игры, то появлялись, то по каким-то, понятно, что эта команда полупрофессиональная, то по каким-то причинам из-за проблем в своем бизнесе они не участвовали в играх, ну и, да. А сейчас они, видно, поставили перед собой, ребята, цель на плей как настоящие мужики, то есть собраться и показать результат, они по ходу сезона вкатились и достаточно легко прошли Generals на своей площадке в борьбе выиграли 4-3, а уже в Браварах в ответном по поединки 3-1, и там, в общем-то, особых проблем у АТЭКа не было. Не смог Джаналс во втором матче составить конкурент сопернику. А вот э, хоккеисты Витязя Харьковского вообще выиграли у лидера и э, победителя регулярного чемпионата один матч, хоть и в серии буллитов, но, тем не менее, там была интрига, и честь и хвала, вообще-то, молодым ребятам Дмитрия Петгурского, что они эту интригу так умело погасили, выиграв два матча на своем льду. Ну, а сейчас, что касается... Финального противостояния Там В первом матче зафиксирован счет 4-2 в пользу гостей ну, То есть 2-4, если отталкиваться от хозяев АТЕК Кременчуг И очень легко в первом периоде Хоккеисты Кременчуга повели Показали класс Там не выручил, откровенно говоря, свою команду Голкипер Хонин был заменен на Лельчука Но качество игры Это особо не изменило В третьем периоде интересная была борьба Но в общем-то Было, ну прослеживалось и было ясно, что доведет команда из Кременчуга этот матч до победы. Ну а в том, что хозяева площадки уже сейчас, вот завтра и послезавтра в случае необходимости состоятся игры в Кременчуге, в том, что там победят подопечные Питгурского, ну у меня сомнений очень немного, очень немного. То есть надо, надо реально, вы знаете, прыгать выше головы АТЭКу. В цьому поединке, поединке завтрашнім, щоб зрівняти счет в серии. Если он Якщо він зробить, то серія закончиться і чемпіоном страниця стане Кременчук. І є питання, яке стосується атеку. Сергій Супрун це більше тренер, гравець чи організатор? Организатор, я думаю, там, понимаете, я предполагаю, предполагаю, я, не, в тренерские задумки Супруна не проникал, но когда-то разговаривал на континентальном кубке с тренером одной из киевских команд, и вот он сказал приблизительно такое, когда я спросил, собственно, как там что-то можно поменять в игре, подходе к тренировкам, он говорит, Вадик, зачем их тренировать, они взрослые мужики, они и так знают, как играть. Вот приблизительно то же самое происходит в отеке Взрослые мужики уже очень опытные собрались в команду и приблизительно все эти тактические схемы им уже давно знакомы. Э, супрун больше организаторскую деятельность, ну, руководство команды, что по выходу на лед, по сменам пятерок и все такое, э, руководить процессом, руководить игрой. Да. Тренировочный процесс себе ребята достаточно четко представляют и сами. Ну а игрок, в общем-то, были игры, в которых он отдавал по три панты, по даже результативные передачи, так что он вполне оправдывает свое присутствие на льду. И, в общем, и то, и другое, и третье, но в большей степени организатор. А что далее с хоккеем, чемпионатом Украины и развитком Какие перспективы? Дальше есть э, задумка организации в будущем сезоне э, лиги из шести команд. Кто это будет? Кто присоединится вот этим командам, которые сейчас участвуют в чемпионате Харькову, двум киевским командам и Кременчугу? Я не знаю. Логично, наверное, чтобы это был все-таки Донбасс в каком-то виде, потому что собрать игроков и, в общем-то, организовать команду в Киеве, как Шахтер это делает, практика показала, возможно. Ну и более чем логично, что это был Киевский Сокол. Команда с 50-летней историей, которая вот продолжает пребывать только где-то в безвоздушном пространстве и на бумаге. Пока что этой команды нет и большому сожалению. Болельщики ждут. Но, наверное, я, кстати, я хочу обратиться и к болельщикам. Надо проявлять активность. Если сложилась ситуация, что команда в беде, а она в беде, что ее не существует сейчас вообще, то нужно проявлять активность, выходить. Прекрасно знают, куда давить, на кого давить, владельцев команды. Прекрасно знают болельщики и фанаты. Если они реально фанаты, если они действительно являются теми, кем себя позиционируют, надо давить, надо стараться чтобы возродить былую славу. Ну, по крайней мере, возродить команду, а потом уж былую славу этой команды абсолютно верно и э, буду на этом завершивать я хочу подяковать вам за беседу и побажать нам отыгрывать трансляции чемпионата свиту. трансляции и... ну даже я бы я бы кстати согласился в обмен на трансляции сохранить прописку вот в, в, в этом э, первом дивизионе в группе А э, Трансляцию уже посмотрим. конечно это очень грустно об этом говорить что приходится да, да даже вот ментально такой какой-то обмен устраивать да хотелось бы и трансляции и достойный хоккей увидеть я не сомневаюсь что приложится все ребята. Другое дело, в, каком виде сборная пристанет в Кракове. Хотя проблема есть не только у нас. Андрей Назаров, тренер сборной Казахстана, который руководил нашей командой вот в вот прошлые годы, он говорит, что из-за травм и из-за также нежелания получать, то есть менять гражданство, то есть имею в виду считаться легионерами России, многие хоккеисты сборной Казахстана отказываются играть за свою национальную команду. И вообще он говорит, что Андрей Назаров говорит, что сборная Казахстана чуть ли не вторым составом может приехать в Краков. Так что проблемы есть у всех. Но надо проявлять желание їх решать і параллельными курсами йти з мировым хокеєм. Пасивіт це був Вадим Плачинта, оглядач хокею, коментатор і э, речник хокейного клубу Дженералс. Спасибо. Вітіско.